Сестра, здорово, я поехала. Присоединяйся на покатушке. Красиво снег идет. Не видно, что черное небо. Просто я по цветам иду. Посмотри, сколько у нас снега навалило. Прям навалило. Прям, блин. И он такой пушистый. Классно. Чисто зато так. И целый день дороги гребут. А он идет и идет. Красиво. И за день, видать, днем ветер был, я днем-то спала. И сдуло. Деревья с утра были все в снегу. А сейчас поздутые, но ветра вообще нету. А что тут снимать-то? Я уже возле дома почти. Красиво, видишь? Все рыхло. Красиво. У меня на окошке свет горит, фонарик мой. Ой, у меня розочки там все в цветах. Там такая красота. Красиво. И снег идет тихо-тихо. Я когда вышла, он вообще прям валил густой-густой. А сейчас, пока я час сходила там за бальзамом, купила для волос. Снег прекратился, пока я чуток погуляла. Короче, в районе дома хожу, потому что очень сильно болит нога. Вот. С утра сниму, если не буду. Я сегодня шла, просто очень сильно хромала, и было много снега, поэтому эти с утра не сняла. Были очень красивые деревья, но было не до того. Теперь пошла в зону сажу. Привет, сестра. Посмотри, какая у нас погода. Это вот за ночь еще привалило снега. Все гребут, все убирают, кучи везде. Еще у нас метет. И дальше продолжает он валить. Зато так классно. Посмотри, как красиво. Где были цветы? Ничего нет. Погодка суперская. Я иду с работки. Гуляю. Хоть и метет, все равно мне нравится такая погода. Не знаю, видно тебе или нет, как метет. Подметает ветерок. С утра я шла, было так тихо. Сейчас прям метет. Ну вот как стал хорошо. Испортил мне всю картину. Не дал заснять. Ничего. Пушисто. Снежно. Классно. Здесь хоть почищено. Я сегодня с утра шла, было вообще не чищено. А, конечно, я же рано хожу. Сейчас как домой залягу на диван, приду и все. И все. Только борщ сварю еще. Буду лоботрясничать в такую погоду. Так хочется дома сидеть, никуда больше не выходить. И в окошко любоваться, как красиво на улице. Даже. Скрупище. Красота же. Сестра, я периодически подхожу, значит, к окну. Сейчас я просто офигела. Не видно даже дома напротив. Ты прикинь, судебных приставов. Ты представляешь, что на улице. И там вот машина крадется. Как хорошо, что я не работаю сегодня. Вообще жесть, слушай, я такого не видела вообще. Я не вижу вообще ни дороги, ничего. Боже мой, вот это да. Приколи, что творится. Пойти погулять, что ли? Мне же интересно, что там на улице.
А там еще и люди ходят, вон. Вон кто-то крадется, видишь? Фары, появились фары. Ой, бля. Вот это да. Вот это прикол. То я тебе говорила, светофора не видно, а теперь я не вижу даже внизу ничего. Людишки. Они пытаются еще бегать. Ой, вот это у нас сегодня погода. Я просто офигела. Случайно выглянула в окно. Встала с диванчика. Ну и прошло полчаса. Там вообще. И мне так нравится сидеть дома. Любоваться своими розами, цветами. И погодой. Ой, как красиво. Класс. Балдеж. А дома тепло, чисто, хорошо. Все, пошла я в лёжку теперь. И вот прошло 2 часа. На улице еще больше пошел снег. А мы с Катей наблюдаем это все дело в окно. Там очень красиво. Машины ездят снегоуборочные без конца. Нифига не видно. Города я имею в виду, видишь? Обычно же все видно. Даже светофоров первых не видно сегодня. Погодка супер. Ну, дома, конечно, получше сидеть. Лежать на диване. Да, Катя? Ой, злюка, кто тут такой злой? Смотри. Машинки, вон гребут и гребут. Сегодня всю ночь, кстати, гребли. Долго им еще придется разгребать все это. Классно. Хочешь знать самое последнее? У нас во дворе аще каша. А на кухне вот такое окно. И не видно вообще соседские дома. Вообще ничего не видно, короче. Вот это вообще приколюха. Но зато я вот крышечку даже вижу. Слава богу. И все.